Приветствую всех поклонников авиации, а также танковых и морских сражений. С вами Fallfire. Сегодня я бы хотел с вами обсудить некоторые нововведения и проблемы, которые появились с приходом очередного обновления. Сразу отмечу, что все, что будет сказано в этом видео, мое личное мнение. Или, как принято говорить, мое оценочное суждение. Поэтому, если вы где-то со мной будете не согласны, то пишите об этом в комментариях. Только не забывайте перед этим оценить видео. Неважно, какую оценку вы поставите, главное, чтобы она была. Начнем, пожалуй, с плюсов. Все же видео начинать нужно с чего-то позитивного. Итак, что мне понравилось? Первое в моем списке — это введение ил с некоторым реактивным самолетом. Это небольшое, казалось бы, нововведение говорит нам о дальнейших планах на авиацию. Сюда еще можно также отнести механику изменяемой стреловидности крыла. Это тоже является заделом на будущее. Второе же событие, которое пришлось мне по душе, это обновленный анализ защищенности и проработанная анимация боеприпасов. Теперь в ангаре можно просмотреть не только эффективность танковых снарядов, но также урон от авиационных пулеметов, пушек и ракет. А при выборе любого боеприпаса воспроизводится анимация, как тот или иной снаряд воздействует на броню. Выглядит прикольно, но только с этим, мне кажется, опоздали. Эту анимацию нужно было сделать года 3-4 назад. Пока что, к сожалению, это все, что меня порадовало в этом патче. Разочарований куда больше. И первый из них — это звуки. С одной стороны, постоянное изменение звуков говорит о загруженной работе звуковиков. Эти люди всегда увлечены своим делом, и процесс их работы вы слышите практически в каждом обновлении. С другой же стороны, почему именно игроки оказываются тестировщиками этих звуков, ведь их не нанимали на работу. Тут можно отметить, что звуки, ровно как и музыка, это дело вкуса. И чтобы их правильно настроить, нужно проводить опрос среди 1000 человек. Но плохой звук слышен всегда. Я думаю, большинство людей смогут отличить эхо, помехи и хлопки. У игрока должна быть одна цель в игре — это отдых и развлечение. А выходит так, что мы постоянно доделываем игру своими отзывами. Честно, мне уже хочется увидеть готовый продукт. Пока что я смотрю на вечно недостроенный дом. Издалека может показаться, что этот дом пригоден для жилья, но стоит подойти ближе, как обнаруживается, что в нем нет ни окон, ни дверей. Да и это вовсе не дом, а уже собачья конура. Практически то же самое, только наоборот, происходит сейчас на новой локации Северск-13. Из-за отвратительных лодов там невозможно играть на авиации. Я уже сталкивался с подобным на старых картах, но то, что я увидел на этой локации, меня прям поразило. Я такого еще не встречал. Если бы карта называлась бы Чернобыль, то я бы списал это на аномалию, но это не та карта. Главная проблема — это то, что на расстоянии в 600 метров вся наземная техника исчезает. При этом в зенитке хорошо видит ваш самолет. Мне в последнее время кажется, что в War Thunder серьезно сократился штат сотрудников, особенно тестировщиков. Либо они настолько обленились, что пропускают такое в релизную версию. Или это такой нерв авиации в совместных боях. Все мы знаем, что из патча патч поднимаются очки возрождения для штурмовиков. С этим еще понятно, некоторые самолеты действительно очень хороши в этом деле, но только с этим нововведением увеличивается количество истребителей и зениток, потому что они стоят значительно дешевле. Взять, к примеру, какой-нибудь ЗРК. Сбить с нее самолет не представляет никакой сложности. Нажал на кнопку захвата цели, или просто увидел маркер упреждения и стреляй, пока не собьешь. А к этому еще стоит прибавить те самые лоды, которые не дают увидеть зенитку, она у вас будет просто под текстурами. И, конечно же, инвол, бессмертие для наземной техники. Заходите вы такой на ЗРК, а она неуязвима к вашим ракетам и пушкам. Просто будет стоять на одном месте и ждать, пока вы на нее зайдете. Все это отбивает нормальных игроков брать авиацию. Какой смысл пытаться что-то сделать на штурмовике, если той эффективности препятствует сама же игра? Мне кажется, что игрок должен быть в равных условиях, независимо от его предпочтений по классу техники. Вот, к примеру, добавили в танковый РБ возможность вызова самолета судного дня. 3000 очков стоит, чтобы нанести ядерный удар. Это очень много. При этом вы взлетаете с аэродрома, и вас может перехватить любой самолет. Или на подлете сбить зенитка. И все, вы уже не скинете свою ядреную бомбу. Это и так тяжело сделать. Так еще игра в палки в колеса вставляет. Чтобы вы после потного боя никак не смогли завершить миссию яркой вспышкой на фоне. А ведь самолет с ядерным вооружением можно взять лишь под конец этого боя. Как итог, это маркетинговый ход для привлечения новых игроков.
Возможно, такая стратегия эффективна из-за того, что старый игрок всегда будет недоволен, а новый ничего не поймет и принесет прибыль. Вот только этот ресурс не безграничен. Придумывать новые модельки техники и завлекать игроков эксклюзивами — это, конечно же, хорошо. Но стоит исправить ошибки, которых уже скопилась целая куча, и с каждым патчем их становится все больше и больше. Иногда кажется, что работы по исправлению багов идут с улиточной скоростью или вовсе остановлены. За примером ходить далеко не надо. Возьмем те самые шведские управляемые ракеты воздух-поверхность RB-05A. У них существует инверсия в управлении. Принцип действия у этих ракет такой же, как у нордов или булпапов. Но в отличие от них, шведская ракета инвертирована по управлению. Я об этом говорил еще на дев-сервере в октябре прошлого года, затем в обзоре на СК-60, затем снова на дев-сервере еще одного патча и опять же в обзоре самолета Saab-105. На форуме имеется ряд баг-репортов, но ничего не изменилось, а ведь прошло уже почти полгода. Можно сказать, что проблема не такая серьезная, и поэтому она не в приоритете, но вся картина складывается обычно из мелочей. Доходит даже до того, что каждый раз, когда я начинаю стрим, проходит пару боев, и у меня напрочь отбивается желание играть в эту игру. Наверняка кто-то обязательно напишет, что зачем ты себя мучаешь, вот перейди в другой проект, там будет нормально. Но это для обычного игрока сделать легко. Канал, который построен в основном на War Thunder, перенести на что-то другое будет сложно, и не факт, что эта идея удастся. Многие люди подписывались только из одной игры, и всегда спрашивают, если я стримлю или играю во что-то другое. Тем более это будет банальное избегание проблемы, а я хочу, чтобы War Thunder стал лучше, чтобы про эту игру говорили с уважением, а не презрением, с недовольством, как это чаще бывает. Я пришел в этот проект еще в далеком 2013 году, и за это время много что поменялось. Из игры про авиацию War Thunder вырос до проекта с большим количеством наземной техники и флотом. Можно сказать, что это уже не игра, а виртуальный музей военной техники, но одними модельками игроков не удержишь. Нужен интересный геймплей, а для этого необходимо все хорошо продумать. Надеюсь, что разработчики всерьез задумаются над решением многих багов и проблем, и War Thunder станет лучше. Но чтобы больше повлиять на это решение, необходимо поднять активность этого видео. Так что подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии и не забываем оценивать видео. Благодарю вас за просмотр, желаю вам легких фрагов и чистого неба над головой.